Николай Костер-Вальдау, знаменитый своей ролью Джейми Ланнестера, сразу привлек внимание поклонниц. Однако его сердце принадлежит жене, Нукаке Моцефельд, и которую он встретил в 1997 году в студии. Она опоздала на 37 минут, но в момент ее появления время словно остановилось для него. Нукака, красавица с карими глазами и титулом «Мисс Гренландия», стала его женой через год после знакомства. Несмотря на годы совместной жизни и 2 дочерей, они очень скучают по друг другу в периоды разлуки из-за съемок. Нукака пишет ему длинные романтичные письма, на что получает отклик.